Денис и Данил. Мне 8 лет. Я учу во втором В классе, в 30-й школе. У меня есть собака Мишка, которую я сильно люблю. Я с ней хожу гулять. Гулять с ней играю. И вот стихотворение. Мишка, Мишка, где твоя улыбка? Мишка, Мишка, полную задору. Мишка, Мишка, дай ты мне лапу, подружись со мной, Мишка.